Come and play with me. Run away with me. Just you and me. Happy days. Every day. We will be okay. Come what may. Да, быстрик. Жизнь, ну тут быстрик. Скажешь, когда я бываю? Иди в холодильник. Сколько поставим? А я тебе ручки. Так. Кто будет есть? Я не понимаю, сколько поставим. Понимаете, они не могут принимать вопрос у каждого лично. Ну все, мы поели. Вкусно и недорого. 35 рублей порция. Вот такая у каждого. Да. Паша вторую ест. Я заказал Ване вторую. Они такие, садись, скажи, ешь ты. Это тебе. Сейчас мы едем куда? В исторический центр города. Исторический центр города. Смотреть на храм. И менять доллары. Так решили. А на поезд мы не купили билеты, потому что они кончились. И поэтому мы поедем на автобусе с южной станции, с южной бас-стейшн. Вообще ситуация с билетами непонятна. Странно, да? Как это так нет билетов? Непонятно. Не, ну как бы может такое быть, что там в одном вагоне нету рядом 8 билетов. Но такое, что прям вообще нету билетов. А может, вас неправильно поняли? Такого не бывает. Правильно. А, наверное, полмун билет. Вариант. Все полмун. Перейдет полмун. Или она была уже? А, была уже. Я не пугай. 16-го. Я на Панган не поеду только. Я уже был. Она 16-го. Это месяц рано уже. Это по всему Таиланду разных размеров стоят. Идем к воде, короче. Идем. Скоро придем. Осталось совсем чуть-чуть. Давай, вот мы. Мы будем у цели. Сегодня хорошо, не жарко, да? Да, в меру жарко. Вы мужчина. Отходим? Да что это происходит? Они здесь, Паш? Нет? Там я видел, что проплывает. Так, ну вот мы до чего-то дошли. Можно где-то посмотреть свет, билет стоит что-то порядка 12-15 бат. Может 20 рупов, не больше. Рупов. Да? О. Давайте. Алям. Да. Мы едем на Батарун посмотреть. Там парк красивый. Тима, руку давай. Да. Тима. ได้เจอนิดหน่อยเด็กอ่ะเร็วเข้าเพื่อน
что? А?